Синів та батьків, які пішли з життя чесно виконавши обов'язок солдат правопорядку. Вербовий Василь Васильович, виноградов Вадим Вітальйович, Гапонов Володимир Борис... Григорович, Ліляк Олександр Олександрович, папа Олександр Миколаєвич, Полос Віктор Васильович, ратушний Сергій Анатольович. Суходольський Іван Іванович, Ткачук Геннадій Леонідович, Шинкарчук Володимир Леонідович. Керівництво ОМВС України в Миколаївській області покласти квіти до пам'ятного знаку працівникам органів внутрішніх справ. За... августа, день памяти сотрудников органов внутренних дел, погибших при исполнении служебных обязанностей. Традиционно в этот день мы собираемся вместе, чтобы почтить память погибших товарищей, ваших детей, мужей и отцов. За годы независимости нашего государства Николаевский гарнизон милиции потерял 47 сотрудников, которые с честью и до конца выполнили долг солдата правопорядка. Дорогие родители, вдовы и дети погибших, Вместе с вами мы разделяем горечь, утраты и чтим память о ваших родных, наших товарищах, которые преждевременно и навсегда ушли в вечность. Мы помним всех, кто ушел охранять общественный порядок и не вернулся, кто не отвернулся от чужой беды и ценой своей жизни защитил добро от зла, справедливость от беззакония. Сегодня рядом с нами отцы, матери, вдовы и дети наших погибших товарищей, я хотел бы и сделаю все для того, чтобы они всегда чувствовали теплоту наших сердец, надежность нашего плеча. Заверяю вас, что руководство органов и подразделений внутренних дел области и в дальнейшем будет прилагать все усилия, чтобы охватить вас заботой и вниманием, обеспечить решение важнейших насущных проблем. Пусть хранит вас Господь и оберегает ваши семьи. Вечная память погибшим. Сегодня действительно очень серьезный день. Сегодня мы вспоминаем ваших близких, родных и наших друзей. Сегодня, как никогда, вы должны знать и помнить, что народ, милиция и армия едины ваших близких, родных, которые отдали свою жизнь в бою, в неравном бою. И от имени администрации сегодня я поклоняю голову. Они были настоящими героями. памяти о наших с вами 47 земляках, настоящих героях, которые в абсолютно мирное время, ценой своей жизни, не допустили преступления, остановили негодяя, спасли и сохранили человеческие жизни. Органы местного самоуправления города всегда будут стараться делать все возможное для того, чтобы память о наших с вами земляках никогда не угасала. И, конечно же, чтобы члены их семей всегда ощущали заботу и уважение. офицеры, Матері, діти, дружини, вдови, представники засобів масової інформації. Одне з ключових слів, яке об'єднує всіх присутніх тут це служба. Служба держави для державних службовців. Служба на захисті законності і справедливості. Для правоохоронців і служіння Богові нашим святим отцям. Я знаю точно, що на золотих скрижалях Миколаївської міліції вибиті всі прізвища тих, хто в 20-му і, на жаль, на початку 21-го століття віддав своє життя за мир, за незалежність, за Україну. І я не хотів би, щоб цей список продовжився. І ми, коли збиралися таким широким загалом, говорили про інші досягнення і про інші дати. І коли сьогодні за нашими спинами стоять діти, стоять вдови, стоять старі люди, попереду повинен бути успіх, і попереду повинна бути перемога. полковник милиции у відставці Жиголина Валентина Олександрівна. Тех, кого нет с нами. И этих детей, этих, которые на портретах, я их знала сама лично. Я проработала в органах внутренних дел 33 года, а потом еще, конечно, по вольному найму. Вы можете гордиться своими детьми, своими женами. Вы выбрали настоящих мужчин. Это действительно были настоящие сотрудники милиции, которые волей и судьбы его вот так пришлось, что мы сегодня их поминаем. Дай Бог вам здоровья, защищайте нашу Родину, защищайте наших граждан, честь и достоинство. Украина была, была, будет и есть. Все, что на вашей душе наболело, и за Надежду, готов. Которую... В вашем лице, пусть сгорят, не сгорая за ваших Песнила моя, как дерьмо, очего она соверсается. Мы хотим помолиться за ваших родных матерей, не судилась им. По молитві за тих, хто перший став на захист життя людей. Сьогодні исполняються іванські слова. Саме більше то служение, которое есть в человеке, когда он душу свою полагает за други своя большей части нету, и поэтому сегодня мы и преклоняем колено и головы перед теми людьми 22 августа, которые во время исполнения своих служебных обязанностей, обязанностей положили в жизнь свою. Помолимся о том, чтобы Господь упокоил, кто как может душу усопших рабств.

Владимир Юрий, Васильеву Диму Владимир Владимир, Иоанн.